просто зима. Просто зима? Полагаю тебе. Полагаю. Я ведь и сам, как умею, следы пролагаю. Ваши уснувшие ранее порой дома. Что же за всем этим будет? А будет январь. Будет январь, вы считаете? Да, я считаю. Я ведь давно эту белую книгу читаю. Этот с картинками в юге старинный букварь. Чем же все это окончится? Будет апрель. Будет апрель, вы уверены? Да, я уверен. Я уже слышал, и слух этот мною проверен. Будто бы в роще сегодня звенела свирель. Что же из этого следует? Следует жить, шить сарафаны и легкие платья из ситца. Вы полагаете, все это будет носиться? Я полагаю, что все это следует шить. Следует шить, ибо сколько в день не кружить. Недолговечный ее кабала и опала. Так разрешите же в честь новогоднего. С днем рождения нехорошо получилось. За нами подарок, Гоша. Руку на танец. Это еще успеет. До декабря времени много. Следует жить, ибо сколько в юге не кружить. Недолговечный ее кабала и опала. Так разрешите же в честь новогоднего бала руку на танец, сударыня, вам предложить.